Сегодня мы собрались в этой прекрасной аудитории послушать лекцию э, о сольном номере. Мы решим эту легенькую задачу, основой которой есть саундтрек к фильму «Стиляги». Он называется «Скованный одной цепью». Он очень сложный. Но, мне кажется, нам абсолютно это под силу. И как вы считаете, но мы должны доказать, что Донецк лучший и что Донецк может все. Донецк это самый стиляшный город, а все остальное это серая масса. Мы отличаемся от серой массы еще. Мы скованы одной цепью. скованы, даже прикованы друг к другу. На Майдансе Ярослав Губский чин един из капитанов команд, який своей хореографією выходит за рамки шоу. Дуреть можно всегда. Я очень люблю дуреть на сцене тоже, но ну, все равно нужно знать границ. С чувством меры. Послучився e, перебор після чергового нерозуміння суддями хореографії Ярослава Губського. Донецьк хотів покинути шоу за власним бажанням. Ми дійсно хотіли уходити з проекту. Когда вони рішили уходити з проекту, ми їх подержали. Ми бушли за ними. Я пішов до вместе з ними. Да, ми бушли в вместе з ними. Уйти у нас не получилось. Мы остаемся и будем продолжать. Мы не вернулись сюда э, кому-то что-то доказывать. На баттле мы всем все уже доказали. Хореографы, которые только что были как рыбы в воде, это Донецк. Там была борьба на поражение. Донец! проходит в полуфинал! Я хочу попросить всех хореографов не предавать в творчестве самих себя. Мы вернулись ради команды, ради удовольствия вот этих людей. Очень сложный трек, крайне сложно ставить, но это, это мы. Нам тяжело, но это мы. Да. Возможно, нам будут говорить очень много плохого. Ну что, ребят, вы готовы принять этот вызов?